Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И в течение прошлого года, этого года и даже 2 года назад я стараюсь покупать все смартфоны, во всяком случае среднеценового сегмента, первого, второго эшелона, и после полугода чаще всего я делаю топ. Топ до 20 тысяч, до 30 тысяч рублей. И сегодня вы увидите топ до 20 тысяч рублей. Почему? Какие-то из этих смартфонов в топе я расскажу в конце. Как у меня структурируются ролики вообще все. То есть, допустим, я купил OnePlus Nord CE или CE 4 Lite. Я делаю обзор одним кадром. То есть схожу и рассказываю об этом смартфоне на отдельном канале Польза Лайв, для того, чтобы вы оценили камеру. Помимо этого, 3-4 часа, иногда 2, гоняю в онлайне на канале Польза стримы. И потом уже делаю полноценный обзор. Чтобы вам решить, нужен вам смартфон или нет, вы смотрите все обзоры на YouTube или еще где-то. После этого читаете комментарии, после этого читаете ветки в форумах. И дальше уже решаете, стоит ли это дело приобрести или нет. Напоминаю, что у нас есть телеграм-канал взаимопомощи. Нас там 18 тысяч человек. И по ТЗ, то есть если вы по техзаданию пропишите, какой вам смартфон хочется купить, пользователи вам посоветуют, какой. Притом, где его брать, вы решать будете, разумеется, сами. У меня есть мой личный телеграм-канал, куда я скидываю все исходники фото и видео. Очень не люблю аналитику. Почему? Потому что у вас свои глаза, у меня свои. Неважно, какой опыт. Потому что вы будете с этими камерами контактировать. Ну и по поводу игр повторяю, что на Польза стримы я все это дело гоняю. Если вы хотите помочь каналу, подпишитесь на телегу скидок по ссылке в описании. Там как раз и будут вот эти все нереальные ценники, которые вы считаете, скорее всего, когда смотрите этот ролик. Откуда 20? Я вам сегодня в конце докажу и покажу, что такие цены будут на эти смарты. Какие-то из этих смартфонов будут дороже на 10-15%, но большинство будет в стоимости до 20%, кто-то будет вообще за 12%. Да, вот так. Возможно, потом еще сделаю топ смартфонов до 15 тысяч рублей. В принципе, все, что есть в техносегменте, съемка в 4К, помимо этого игры даже тяжелые тянут эти смартфоны, классные процессоры там стоят. Можно запихивать везде 2 симки и всего чего. То есть смарты за 20 тысяч рублей-200 долларов уже закрывают все. Но вы должны помнить, что это либо низкий и средний бюджет, либо дорогие бюджетники. То есть это всего 200 долларов, 20 тысяч. Это не как раньше, когда у нас там 2 года назад курс был 53, это было 400 долларов, и ты шел себе совсем не бюджетный OnePlus покупал. Ну вот так. Так что подписываемся на канал с колоколом и напишите, пожалуйста, в комментах, у кого какой смартфон. Напоминаю, что у меня розыгрыш Poco X6 Pro ежемесячно. Мой взгляд я вам расскажу. Вы можете, повторяюсь, если захотите помочь пользователям, написать в комментах, какой бы вы выбрали смартфон и почему в этом диапазоне ценовом. Смотрим. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по смартфону Poco X6 Pro. В прикрепе мой телеграм-канал с промокодами на Алиэкспрессе, все розыгрыши в конце каждого месяца на стриме, и для участия в розыгрыше вам необходимо подписаться на канал с колоколом и указать свое имя в телеге, либо в описании своего канала, либо в осмысленном комментарии, который должен быть больше 5 слов. Все розыгрыши, повторяюсь, в конце каждого месяца на стриме, розыгрыши только для YouTube канала. Переходим к обзору. Сразу отмечу, что у всех моделей, кроме одной, в данном топе есть поддержка 5G сетей ниже, но не у всех есть бенды. Об этом я, разумеется, буду упоминать в топе. Опять же, это для китайских версий. Также все модели оснащены разъемом для зарядки Type-C версии 2.0, поддерживают мультитач, используют систему разблокировки со сканером отпечатков пальцев и функции распознавания лиц, но у каждого она работает по-своему. Для тех, кому интересны цифры в синтетических тестах, я оставлю ссылки под основные обзоры этих моделей. Также в них можно будет посмотреть примеры фото и видео. Ко всему я прожаривал все эти смартфоны на стримах, которые сохранены на отдельном канале, а примеры фотосъемки скачать в моей личной телеге в несжатом формате, исходники. Все модели по мне отличный выбор на данный момент с учетом их стоимости, так что советую посмотреть топ полностью. Открывает сегодняшний топ ультрабюджетный смартфон относительно, если смотреть в долларах, iQOO Z9X. Поставляется данный смарт с наклеенной защитной пленкой, силиконовым чехлом, блоком питания с китайской вилкой на 44 Вт, кабелем для зарядки с USB-A на Type-C, кратким руководством и ключом для извлечения слота под 2 сим-карты или одну сим-карту и карту памяти до 1 терабайта. Габариты устройства 165 на 76 на 10 мм вместе с блоком камер, а вес 204 грамма. Приобрести Z9X можно в черной, белой и зеленой расцветке. Тыльная часть смартфона выполнена из пластмассы, как и рамка, при этом модель имеет защиту от влаги и пыли по стандарту IP64. Из полезного на корпусе есть мини-джек на 3,5 мм, это удобно, звучание в данном
данной модели стерео. Вспоминаем какой-нибудь там свеженький смартфон CMF, у которого моно, который тоже будет в топе, и удивляемся. Но для персонализации звучания, разумеется, настроек мало. Можно только найти предустановки под разные сценарии использования. Возможно, с новой прошивкой уже что-то поменялось. Если что-то поменялось и вы видите свой смартфон в топе, буду вам безумно благодарен, если вы в комментах это дело укажете. Вибромотор был для меня тактильно приятным, учитывая стоимость данного смарта, но не настраиваемый. Далее, смартфон оснащен IPS-дисплеем на 6,72 дюйма с разрешением 2408 на 1080 пикселей, с частотой обновления экрана максимум до 120 Гц, интеллектуальным режимом, ко всему ее можно настроить для каждого приложения отдельно, плотность пикселей 392 ppi, по яркости экран выдает на 100% 815 люксов, в пике экран выдает 1000 люксов, и для IPS это просто космос. Сенсорный отклик не лучший, но для повседневного использования он неплохой. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в кнопку блокировки, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает хорошо, зарегистрировать отпечаток одного и того же пальца нельзя, при этом можно зарегистрировать до 5 отпечатков остальных пальцев. Распознавание лица срабатывает хорошо даже под углом. Летим дальше. Процессор установлен Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 с техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами. Максимальная частота у него 2,2 ГГц, графический процессор Adreno 710 стандартный обвес, оперативная память LPDDR4X на 8 или 12 ГБ, смотря что вы выберете. Внутренняя память скромненькая UFS 2.2 на 128 ГБ и 256 ГБ. Интерфейс на момент обзора был Origin OS 4 на базе Android 14 версии, но, разумеется, обновления еще будут прилетать. Русский язык в стоке есть, оповещение можно настроить, как и поменять шрифт. Все, как говорится, зависит от вас. Имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, это довольно скромно, вспоминаем, что уже у нас 7, но здесь еще дело и в процессоре, то есть обвес весь зависит от проца. Для 4G, к сожалению, в данной версии нет ни 7, ни 20 бенда, да, есть 3, но проверяйте, как говорится, своего оператора, плюс еще помним про агрегацию частот. И пусть это самый дешевый смартфон в данном топе, здесь тоже, разумеется, есть свои минусы. Проблем с датчиком приближения у меня лично не было, запись разговора на борту и без уведомления о начале записи, что привычно для китайской версии смартфонов. Bluetooth чип установлен в версии 5.1, Bluetooth кодеков на борту более чем достаточно. NFC смартфон не поддерживает, за что, конечно же, минус, но кому-то это будет плюсом, кто это дело не использует. GPS-тест показывает точность до 4 метров. Далее, емкость аккумулятора 6000 мАч, смарт поддерживает быструю зарядку до 44 Вт, заряжается от 0 до сотки в среднем за 1 час 10 минут, за 1 час просмотра видео на YouTube по Wi-Fi на 100% яркости улетает только 3% заряда, за 1 час в играх в среднем уходит от 15 до 18%. Часть тестов вы сейчас видите на экране, но повторяюсь, если вас интересует смартфон, обязательно смотрите на него полноценный обзор и желательно не только у меня, читайте комментарии, читайте форумы и после этого делайте выводы, стоит ли вам это дело приобретать или нет. Я же напоминаю девиз канала: сэкономить вам средства. Если вы что-то не купили, уже сэкономили. По камерам мы имеем основной сенсор Samsung SSL GN1 на 50 мегапикселей с цифровой стабилизацией, апертурой 1.8. Фронтальный сенсор на 8 мегапикселей, максимальное разрешение для съемки видео у основного сенсора 4К 30 FPS, у фронталки 1080p 30 FPS. И, кстати, это очень даже неплохо. Минусы: нет NFC модуля, нет бендов, нет ИК-порта, слабенький вибромотор, датчик отпечатков пальцев, кнопки разблокировки. И для кого-то это плюс, для кого-то минус. Резюмирую, данная модель однозначно не для всех. Z9X хороший выбор как второй смартфон, но нужно помнить о отсутствии 20 и 7 бенда. Смартфон хорош, но не настолько, чтобы занимать более почетное место в топе до 20 тысяч рублей, тем более стоит он значительно меньше, можно сказать, почти в 2 раза. На 9-м месте моего топа красуется уже серьезный смарт IQ Z9. Поставляется данный смарт в комплекте с защитной пленкой, силиконовым чехлом, блоком питания с китайской вилкой на 80 Вт, кабелем для зарядки с USB-A на Type-C, кратким руководством и ключом для извлечения слота под 2 сим-карты. Габариты устройства 163 на 76 на 8 мм и 10,3 мм вместе с блоком камер в толщину. Вес 199 граммов. Далее, приобрести Z9 можно в черной и зелено-голубой расцветке. Z9 китайской версии имеет стеклянную тыльную часть и пластиковые рамки. Сборка, учитывая стоимость, хорошая. Ко всему, как и Z9X, данная модель имеет защиту от влаги и пыли по стандарту IP64. На корпусе расположили ИК-порт, микрофоны и стереодинамики. Мини-джека нет. Звук у линейки Z9 практически одинаковый, что у Z9X, что у Z9 Turbo, плюс-минус одно и то же. Хотя многие, может, и услышат сильно большую разницу, но по мне плюс-минус те же тапки, только в профиль. Вибромотор линейный по CX, 4D вибрации для игр. Настраиваемый и тактильно приятный, но до вибро, как у OnePlus, он не дотягивает. Далее, смарт оснащен AMOLED LTPS CSOT
QT C8 дисплеем на 6,78 дюйма с разрешением 2800 на 1260 пикселей с частотой обновления экрана максимум до 144 Гц и поддержкой технологии HDR10+. Плотность пикселей 453 ppi, по моим замерам экран выдает на 100% яркости 852 люкса, в пике экран показывает 1500 люксов, а при измерении прибором ТК 1200 люксов. Сенсорный отклик лучше, чем в Z9X, показатели шима выше 20% не поднимаются, если измерять радексом, а на приборе ТК шим поднимается до 30%. Полноценный Always On дисплей с обширными настройками в наличии. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в экран, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает довольно быстро. Зарегистрировать отпечаток одного и того же пальца нельзя, но при этом можно зарегистрировать до 5 отпечатков пальцев. Распознавание лица срабатывает хорошо даже под углом. Летим дальше. Процессор установлен Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 с техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами, максимальная частота которого 2,6 ГГц, графический процессор Adreno 720, оперативная память LPDDR4X на 8 или 12 ГБ, внутренняя память UFS 2.0 на 128 или 256 ГБ, интерфейс Origin OS 4 на базе Android 14 версии, русский язык в стоке есть, оповещение можно настроить, как и поменять шрифт. Имеется поддержка Wi-Fi 6 серии, для 4G сети есть третий бенд, но 7 и 20 нет, опять же, неудивительно для китайской версии. Проблем с датчиком приближения я не встречал, запись разговора на борту без уведомления о начале записи. Bluetooth чип установлен в версии 5.4, кодеков на борту достаточно, NFC смартфон поддерживает, и на данный момент можно спокойно устанавливать MirPay. GPS-тест показывает точность до 5 метров. Далее, емкость аккумулятора 6000 мАч, смарт поддерживает быструю зарядку до 80 Вт и проводную и реверсивную зарядку до 7,5 Вт. Заряжается от 0 до сотки в среднем за 1 час. За 1 час просмотра видео на YouTube по Wi-Fi на 100% яркости улетает 3% заряда, за 1 час в играх в среднем уходит 12-16%. Далее, основной сенсор Sony IMX882, Sony Elite 600 по-другому на 50 мегапикселей и датчик глубины на 2 мегапикселя. Фронтальный сенсор на 16 мегапикселей, максимальное разрешение для съемки видео у него, у основного сенсора 4К 30 FPS, а у фронталки также 1080p 30 FPS, как у его собрата iQOO Z9X. Повторяюсь, что сравнение и, собственно, примеры камер можете посмотреть и в полноценном обзоре и скачать исходники еще с моей личной телеги. Минусы: старенький тип внутренней памяти, мало настроек для кастомизации звука, стерео неполноценное, нет мини-джека, опять же нет 7 и 20 бенда, и это очень часто проблема, и посредственные камеры. Резюмирую, iQOO Z9 не игровой смартфон, при этом сенсорный отклик здесь хороший, плюс отличная оптимизация расхода заряда аккумулятора, да и по производительности вместе со стабильностью он хорош. Но это всего лишь 9 место. Для тех, у кого возникают вопросы, почему только 9, первое, если смарт в топе, это уже хорошо, потому что смартфонов до 20 просто море на рынке, я их очень много тестировал. А второй момент, разумеется, у всех есть свои плюсы и минусы, и чтобы понять, что это за смартфон, вам нужно посмотреть и полноценный обзор, и прожарку, и почитать комментарии. Не все так просто, так сказать. На 8 месте моего топа красуется очень странный Smart CMF Phone 1, и его основные плюсы перед прошлыми двумя моделями, что здесь бенды все. У данной модели самый скромный комплект поставки из всех моделей в этом топе. Это смартфон с наклеенной защитной пленкой, кабель для зарядки с Type-C на Type-C и интересно оформленный ключ-отвертка для извлечения слота под 2 сим-карты или одну сим-карту и карту памяти до 2 терабайт. Блока питания в комплекте нет. Смартфон весит 200 граммов, а габариты у него 164 на 77,5 на 8,4 мм без блока камера. Вместе с ним 9,7 мм. И, к слову, сразу крышку я у него сломал на стриме. Это вторая попытка ее открыть. Первая была удачной до стрима. А второй момент, защитная пленка у меня убилась моментально. В продаже здесь есть 3 варианта расцветки. Это черная, красная и белая. Есть защита по стандарту IP52, но корпус выполнен из пластика. Я бы не советовал его мочить, потому что, учитывая, как он просто открывается, IP52 это даже дождя надо бояться. Также из полезного, но к этому не каждый сможет привыкнуть, это место для крепления различных аксессуаров наподобие ремешка или подставки. Звук в данной модели моно, за что отдельно огромный минус, ко всему динамик не такой крутой. Он пусть и может быть и не слабый, но звучание не топ. Что можно сказать и про вибромотор, но его хотя бы слегка можно персонализировать, и он здесь не совсем печальный. Опять же, не OnePlus-овский. CMF Phone 1 использует Super AMOLED LTPS дисплей на 6,67 дюйма с разрешением 2400 на 1080 пикселей, защитой Dragon Trail Pro, 8-битной матрицей и коэффициентом контрастности 1 миллион к 1. Поддержка технологии Ultra HDR и адаптивной частотой обновления экрана от 60 до 120 Гц. А частота сенсора здесь 240 Гц. Сенсорный отклик в играх плохой, что не скажешь про повседневное использование. В повседневном использовании проблем я не обнаружил.
обнаружил. Плотность пикселей 395 ppi, что неплохо, но и хорошего в этом мало. С другой стороны, мы вспоминаем какой-нибудь Sony за 100, который я недавно тестировал, а у него плотность пикселей такая же. Экран, в принципе, неплохой сразу становится. Рамки не маленькие, как и подбородок, даже, можно сказать, громадные. По яркости он на 100% выдает 905 люксов и на пике 1600 люксов, что очень круто. Частота регулировки шима 960 Гц, показатели шима выше 12% не поднимаются, если измерять радексом, а вот если измерять TNA, то ничего хорошего не получается, до 30% поднимается и выше шим. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, функции распознавания лиц и стандартными способами разблокировки. Все функции для разблокировки отрабатывают неплохо. Разумеется, промахи встречаются, но не особо часто. Летим дальше. Процессор установлен MediaTek Dimensity 7320 5G с техпроцессом 4 нанометра, с 8 ядрами и максимальной частотой 2,5 ГГц. И за такие деньги хочется ругаться матом, конечно. Поставили они ультра скромную штуковину с Antutu в 600 тысяч, но об этом вы узнаете в полноценном ролике. Также установлен движок TrueLens версии 2.0, а графический процессор Mali G615 MP2. Система Nafin OS версии 2.6 на базе Android 14 версии. Система выглядит интересно, но по большей части это обыкновенный Android 14 версии. Оперативная память LPDDR4X на 8 ГБ, внутренняя память UFS 2.2 на 128 и 256 ГБ. CMF Phone 1 поддерживает Wi-Fi 6 версии, бенды все на борту, датчик приближения работает корректно, Bluetooth чип установлен в версии 5.3, Smart, к сожалению, не поддерживает NFC, GPS однодиапазонный, тест в городских условиях показывает точность до 1 метра. Далее, емкость аккумулятора 5000 мАч, Smart поддерживает зарядку до 33 Вт и обратную проводную до 5 Вт. Заряжается смартфон от 0 до сотки около 1 часа 20 минут. За час просмотра роликов на YouTube уходит 5% заряда, в Diablo Immortal за час уходит в среднем ультра скромно 12%, но опять же на минималках, потому что там 60 Гц выставить не можешь. В PUBG New State уходит 22%, тач работает ужасно, а в Genshin Impact всего 18%. Но играть, используя данную модель, это боль. Максимально неигровой смартфон, и в первую очередь это относится к тачу. То есть здесь яркость он сильно не сбрасывает, а вот тач отваливается очень сильно. Основной сенсор Sony IMX882, если говорить о камерах, на 50 мегапикселей с апертурой 1.8, цифровой стабилизацией, дополнительным датчиком, LED-вспышкой и максимальным разрешением для записи видео 4К 30 FPS. Фронталка на 16 мегапикселей с максимальным разрешением для съемки видео 1080p 60 FPS. Минусы: нет NFC модуля, однодиапазонный GPS, плохая стабилизация при видеосъемке, нет ЭК-порта и мини-джека, монозвук, мало производительности. Опять же, учитывая железо и стоимость, это не топ за свои деньги. Плюс крышки не всех порадуют, только если цветами. Резюмируя, CMF Phone 1 с учетом стоимости на лютых распродажах это только про дизайн и за идею. Как основной смартфон однозначно нет, как дополнительный, как игрушка можно рассматривать, но опять же ловим скидки. Здесь все очень скромно, и сказать, что этот смарт слабый, это ничего не сказать. Поэтому выше его стоит у меня на 7 месте Poco M6 Pro. В коробке у нас есть краткое руководство, ключ для извлечения прорезиненного гибридного слота под 2 сим-карты или одну сим-карту и карту памяти до 1 терабайта. Также есть обыкновенный силиконовый чехол, сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и блок питания на 67 Вт. Весит смартфон 181 грамм, и его габариты составляют 162 на 75 на 11,8 мм с блоком камеры. Poco M6 Pro можно приобрести в черной, синей и фиолетовой расцветке. Тыльная часть выполнена из пластика с глянцевым покрытием, рамка также пластмассовая. Смарт имеет защиту по стандарту IP54, звучание здесь стерео с сертификацией Dolby Atmos и HRS Audio. Качество звука хорошее и настраиваемое. Линейный вибромотор по оси X слабенький, что неудивительно. Poco M6 Pro оснащен Flow AMOLED дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2400 на 1080 пикселей Full HD+, плотность пикселей 394 ppi, цветовой охват 100% DCI-P3, экран плоский, защищен он стеклом Corning Gorilla Glass 5, по моим замерам экран выдает 814 люксов, на пике 1300 люксов. Частота обновления экрана 120 Гц, тач на 2160 Гц. В тесте на частоту дискретизации касания экран показал неплохой результат, сенсорный отклик тоже неплохой. Показатели шима иногда поднимаются почти до 20%. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает стабильно, но не шустро. Завести можно до 5 отпечатков пальцев, но при этом можно завести несколько раз один и тот же отпечаток пальца. Распознавание лиц срабатывает неплохо даже под небольшим углом, зарегистрировать можно до 2 лиц. Процессор Poco M6 Pro установлен здесь MediaTek Helio G99 Ultra, графический процессор ARM Mali G57, MC2 интерфейс MIUI 14 на базе Android 13 версии, оперативная память LPDDR4X на выбор 8 или 12 ГБ, внутренняя память UFS 2.2
2 на 256 гигабайт или 512 гигабайт. Есть поддержка Wi-Fi 5 серии, 5G смартфон не поддерживает, а для 4G сетей все бенды на борту. Датчик приближения отрабатывает в горизонтальном положении плохо, Bluetooth версии 5.2, аудиокодеков на борту достаточно, NFC модули в наличии, на данный момент можно установить спокойно MirPay, оплачивать покупки NFC модулем, GPS-G-тест показывает точность в 1 метр. Емкость аккумулятора 5000 мАч, смарт поддерживает быструю зарядку на 67 Вт, заряжается от 0 до сотки в среднем за 1 час 40 минут, за 1 час просмотра видео на YouTube в среднем уходит 4% заряда. В PUBG New State 20% за 1 час, напоминаю, что я его на пользу стримы гонял, так что идите смотрите, как он себя вел в играх, все было неплохо, учитывая стоимость, даже очень хорошо. Poco M6 Pro имеет LED-вспышку, основной сенсор на 64 мегапикселя с апертурой 1.8, оптической стабилизацией, максимальным разрешением для видеосъемки 1080p 60 fps. Далее сверхширик на 8 мегапикселей с углом обзора в 118 градусов апертурой 2.2, плюс есть 2-мегапиксельный макросенсор с апертурой 2.4. Фронталка на 16 мегапикселей с апертурой 2.4 и максимальным доступным разрешением для видеосъемки 1080p 60 fps. Минусы: нестабильная работа датчика приближения, слабые результаты в тестах, у некоторых пользователей есть проблемы с перекосом звука и слабые камеры, разумеется, но за эту стоимость все простительно. Резюмирую, учитывая, опять же, прайс смартфона, этот смарт практически лишен недостатков, я считаю. Плюс его на каждой распродаже скидывают пачками, на Авито тоже он пачками лежит. Из разряда пойти быстро купить смартфон дешево, который не будет мракобесным, он пойдет. Да, там будет нужно отключить рекламу, да, Xiaomi оболочка кого-то бесит, но все-таки комьюнити такое огромное, что вы точно сможете решить все свои проблемы с ним. Хотя датчик приближения вас все равно будет бесить. На 6-м месте красуется у меня Redmi Note 13 Pro 5G, который довольно сложно купить в 20-ку, и скорее всего вам придется заплатить 21 с копейками во время распродажи. Я предупреждал в самом начале, что некоторые смартфоны будут на 10-15% дороже, чем указано в названии. И опять же, все цены на Али во время сейлов. Подписывайтесь на ТГ скидок, увидите что-то приличное. Рано или поздно, главное следить. В комплекте у нас сам смартфон, хороший непрозрачный защитный чехол, защитная пленка, блок питания на 67 Вт, кабель для зарядки с USB-A на Type-C, краткое руководство пользователя и ключ для извлечения слота под 2 сим-карты. Вес смартфона составляет 188 граммов, а габариты 161 на 74 на 8 мм и 11 мм вместе с блоком камер. Приобрести Note 13 Pro можно в черной, бирюзовой и фиолетовой расцветке. Тыльная часть выполнена из пластика, собрана модель хорошо, плюс ко всему имеет стандарт защиты IP54. Мини-джек на 3,5 мм и даже ИК-порт в наличии, за что плюс. Стереодинамики в данной модели с поддержкой Dolby Atmos. Качество звука хорошее, но есть небольшой перекос по громкости между двумя динамиками. В настройках можно обнаружить предустановки звучания и даже кастомный эквалайзер. Bluetooth чип установлен в версии 5.2, аудиокодеков достаточно, линейный двигатель по оси X неплохой, но хорошо, что можно настроить силу вибрации. Дисплей AMOLED на 6,68 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей, частотой обновления экрана до 120 Гц, защитой Corning Gorilla Glass Victus, глубиной цвета 12 бит, цветовым охватом 100% DCI-P3, плюс есть поддержка технологии Dolby Vision и технологии PWM, затемнение на 1920 Гц. Показатели шим выше 13% не поднимаются, рамки у экрана не громадные, как и подбородок. Плотность пикселей отличная, 446 ppi. По моим замерам также яркость на 100% 890 люксов, а в пике 1000 люксов. Тест на частоту дискретизации касания показал средний результат, да и в играх сенсорный отклик неплохой. Always on Display неполноценный, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Распознавание лиц срабатывает быстро и корректно, и биометрические данные можно зарегистрировать до 2 лиц. Сканер отпечатков пальцев работает неплохо, но изредка проскакивают промахи. Можно завести до 5 отпечатков пальцев, но при этом можно завести один и тот же отпечаток пальца несколько раз. И я 1000 раз повторял, что это нехорошо, но люди считают, что это отлично, много лет уже, что оболочка не понимает, что вы один и тот же палец запихиваете туда 5 раз. Пусть это будет на вашей совести, и вы будете считать от этого защиты лучше. Я так не считаю. Процессор Snapdragon 7S Gen 2, графический процессор Adreno 710, оперативная память LPDDR4X на 8 или 12 гигабайт. На 16 гигабайт я не встречал данную конфигурацию в продаже, хотя читал у кого-то, что она есть. Внутренняя память UFS 2.2 и на выбор 256 гигабайт или 512 гигабайт. Интерфейс HyperOS 14 на базе Android 14 версии, GPS-тест показывает точность до 3 метров, по связи имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, для 4G сети все бенды на борту, ко всему есть поддержка еще и eSIM в глобалке. Связь смартфон ловит отлично, и виртуальный датчик приближения в моем случае не подводил. Для бесконтактной оплаты смартфон оснащен модулем NFC, емкость аккумулятора 5100 мАч, смарт поддерживает быструю
быструю проводную зарядку до 67 Вт, полный цикл зарядки занял 50 минут. За 1 час просмотра видео на YouTube уходит 6% заряда, а в PUBG New State 23%, в Diablo Immortal 18%. Повторяюсь, смарт мы гоняли в онлайне на стриме, так что пруфы все смотрите там. Играть можно, в играх показал он себя хорошо, но не суперски. Переходим к сенсорам. Основной сенсор Samsung SSL HP3 на 200 мегапикселей с апертурой 1.7, оптостабом, фокусным расстоянием в 23 мм и максимальным разрешением для видеосъемки 4К 30 FPS. Сверхширик Sony IMX355 на 8 мегапикселей с апертурой 2.2 и углом обзора в 118 градусов, плюс есть макросенсор на 2 мегапикселя, затычечка с апертурой 2.4. Помимо сенсоров, с тыльной части у нас расположили LED-вспышку, зум здесь только цифровой. Фронтальный сенсор на 16 мегапикселей находится по центру верхней части экрана с максимальным разрешением для съемки видео 1080p 60 FPS. Минусы: нет поддержки карт памяти, да и ловить его нужно на лютых скидках, потому что смартфон не блещет ни в съемке, ни в чем-то другом. Но с другой стороны, это прям крепкий такой средняк без особых проблем. Главное, датчик приближения не глючит, связь ловит, бенды все, глобалка, еще и 5G, может, кому-то будет полезно. Резюмируя, смартфон однозначно стоит своих денег, все возможные разъемы, коммуникации, быстрая зарядка и адекватная цена, самое важное. На 5-м месте моего топа красуется Poco X6. В комплекте у нас сам смартфон, силиконовый чехол, блок питания на 67 Вт, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и ключ для прорезиненного слота под 2 сим-карты. Габариты смартфона 161 на 74 на 8 мм, а вес всего 182 грамма. В продаже есть 3 расцветки: это черная, белая и синяя с принтом мрамора. Тыльная часть выполнена из пластика, как и рамка. Собран смартфон неплохо, есть защита от влаги, пыли и воды по стандарту IP54. Также есть SDK-порт, мини-джек на 3,5 мм, микрофоны и стереодинамики. Звучание с поддержкой Dolby Atmos, сертификация Hyros Audio и Audio Wireless. Звук отличный, настраиваемый. Вибромотор линейный по оси X, хороший за его стоимость. Смарт оснащен Crystal Res 1,5K Flow AMOLED DOT дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей. Поддержкой Dolby Vision, защитой указанной Corning Gorilla Glass Victus, плотность пикселей 446 ppi, это прям цвет. Цветовая гамма 100% DCI-P3, рамки, как и подбородок, не громадные, как говорится, все познается в сравнении. Что касается яркости, по моим замерам, на 100% яркости экран выдает в пике 2000 люксов. Для корректной и быстрой работы функции авторегулировки яркости установлен датчик внешней освещенности на 360 градусов. Показатели шума выше 15% не поднимаются, частота обновления экрана максимум 120 Гц, частота дискретизации мгновенного касания 2160 Гц. В играх сенсорный отклик хороший, только если включить режим турбо. 10-секундный Always On дисплей на борту, что не радует, но стандартно для Xiaomi, то есть полноценного AOD здесь нет. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, расположенного под экраном, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает отлично, завести можно до 5 отпечатков максимум. Распознавание лица срабатывает стабильно и хорошо. Биометрические данные можно зарегистрировать до 2 лиц, и, как я говорю, к сожалению, можно 5 пальцев одних и тех же туда запихать. Процессор установлен Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2, графический процессор Adreno 710, интерфейс MIUI на базе Android уже, наверное, 14 версии, до этого была 13, когда я его тестировал. Оперативная память LPDDR4X на выбор доступна 8 или 12 гигабайт. Внутренняя память не быстрая, UFS 2.2, в принципе, как у большинства из этого топа. И на выбор 256 гигабайт или 512 гигабайт. Поддержка Wi-Fi 5 версии, для связи все необходимые бенды на борту, датчик приближения работает у меня хорошо, но он здесь виртуальный, и у многих он работает плохо, чтобы вы были в курсе. И да, его можно калибровать. Bluetooth чип установлен в версии 5.2, список кодеков достойный, NFC-модуль в наличии, MirPay работает, GPS-тест показывает точность до 3 метров. Емкость аккумулятора 5100 мАч, смарт поддерживает быструю зарядку на 67 Вт, заряжается от родного адаптера питания от 0 до сотки за 55 минут. За 1 час просмотра видео уходит по Wi-Fi 5% заряда. В тяжелых играх 24% заряда. В играх он показал себя хорошо, и яркость хоть и сбрасывал, но не критично. Я бы даже сказал, минимально. Результаты тестов повторяюсь в полном обзоре, а примеры фото и видео, разумеется, скачивать в моей личной телеге, а сравнение смотреть опять же в полноценном обзоре. Блок камер с тыльной части оснащен основным сенсором на 64 мегапикселя с апертурой 1.8, максимальным разрешением для видеосъемки 4К 30 FPS, сверхширик на 8 мегапикселей с углом обзора в 118 градусов, апертурой 2.2 и макросенсор на 2 мегапикселя с апертурой 2.4. Стабилизация присутствует как оптическая, так и электронная, но вот зум, разумеется, только электронный. Фронталка на 16 мегапикселей находится под центру верхней части экрана с максимальным разрешением для съемки видео 1080p 60
60 FPS. Минусы: старый Bluetooth чип, Wi-Fi не поддерживает современные стандарты, нет поддержки microSD. Резюмирую, если вам нужен недорогой по нынешним временам смартфон, данный вариант отличный выбор, так что смело можно его покупать, но напоминаю, что в данном топе осталось еще 4 места, так что советую досмотреть это дело до конца. На 4-м месте моего топа красуется смартфон, который, к сожалению, даже на распродажах стоит на 15% дороже, чем заявленная стоимость в топе. Почему? Потому что это Redmi Note 13 Pro Plus 5G, и снимает он еще при этом классно. В комплекте у нас здесь ключ для извлечения слота под 2 нано-сим-карты, краткое руководство, хороший силиконовый чехол, сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, блок питания на космические 120 Вт и кабель для зарядки с USB-A на Type-C. Вес смартфона составляет 200 граммов, а габариты 161 на 74 на 9 мм. В продаже есть белая расцветка, черная и фиолетовая, с вставками из разных цветов. К сожалению, рамка выполнена из матового пластика, а не из металла, тыльная часть же стеклянная, собран смарт хорошо, особых претензий к качеству материалов нет. Ко всему, смартфон имеет защиту от влаги и пыли по стандарту IP68, и K-порт здесь в наличии, а вот мини-джека нет. Стереодинамики установлены с поддержкой Dolby Atmos, для беспроводных устройств Bluetooth кодеков достаточно, а Bluetooth чип установлен в версии 5.3. Вибромотор линейный по оси X, тактильно приятный и настраиваемый. Смарт оснащен Crystal Res AMOLED 1,5К дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей и защитой Corning Gorilla Glass Victus. Экран изогнутый, рамки небольшие, как и подбородок. Характеристики экрана следующие: контрастность 5 миллионов к 1, плотность пикселей 446 ppi, цветовой охват 100% DCI-P3, плюс есть поддержка Dolby Vision, HDR10+, технологии затемнения PWM на 1920 Гц, а также экран имеет 3 сертификации: TUV Rainland, защита зрения, результаты замеров шима хорошие, выше 20% шим не поднимается, пиковая яркость до 1800 нит, частота обновления экрана максимум 120 Гц, а в настройках можно включить автоматический режим или меньшую частоту. Мгновенная частота дискретизации при касании 2160 Гц, Always On Display только 10-секундный, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Завести можно до 5 отпечатков пальцев, сканер работает хорошо, но изредка проскакивают промахи, что можно сказать и про распознавание лица. Удобно, что можно зарегистрировать биометрические данные двух лиц. Процессор установлен MediaTek Dimensity 7220 Ultra, я МТК не особо люблю, но вот что есть, то есть. Графический процессор Mali G610, оперативная память LPDDR5 на выбор 8 или 12 гигабайт, внутренняя память UFS 3.1 на выбор 256 гигабайт или 512 гигабайт. Интерфейс MIUI 14 на базе Android уже 14 версии, был на момент обзора 13, имеется поддержка Wi-Fi 6 серии, поддержка eSIM, что круто. Для 4G сетей все бенды, разумеется, на борту, и снова напоминаю, что 5G поддерживают все смартфоны в топе, кроме модели Poco M6 Pro. Датчик приближения у Redmi Note 13 Pro Plus 5G меня не подводил, запись разговора в стоке отсутствует, потому что это глобалочка, NFC для бесконтактной оплаты на борту, и GPS-тест в городских условиях показывает точность до 1 метра. Как я помню, здесь есть еще и китайская версия этого смарта. Вы не попадитесь на нее, потому что там, по-моему, не все бенды. Во всяком случае, у меня был обзор на китайскую, можете посмотреть. Но я рекомендую глобалку, учитывая, что стоит она примерно так же, особенно во время сейлов. Емкость аккумулятора 5000 мАч, заряжается от 0 до сотки от родного адаптера питания на 120 Вт в среднем за 27 минут, при этом от 0 до 76% за 19 минут. За 1 час просмотра видео уходит 4% заряда, в играх за 1 час уходит в среднем 21%. Но показал себя смартфон в играх не лучшим образом. Далее, основной сенсор Samsung ISOCELL HP3 на 200 мегапикселей с апертурой 1.7, оптической стабилизацией, сверхширик сенсор Sony IMX355, очень часто используется он, на 8 мегапикселей с апертурой 2.2 и углом обзора в 120 градусов. Плюс есть макросенсор на 2 мегапикселя. Фронтальный сенсор на 16 мегапикселей находится по центру верхней части экрана, и максимальное разрешение для съемки видео у него 1080p 60 fps. Минусы: урезанный АОТ, нет мини-джека на 3,5 мм, и не всем нравятся процессоры от МТК. По мне, это не лучшее решение, которое можно запихать в подобного рода смартфон. Резюмирую: отличный смарт с защитой от влаги и отличной фотосъемкой, как и видео, кстати, съемкой. Но ощущение того, что Xiaomi выкатывает новые модели со старым железом, лично меня почему-то не покидает. Я думаю, вас тоже. В тройку лидеров смартфон открывает под названием Realme 12 Pro 5G. И это, конечно, у них чистой воды маркетинг, его очень сложно приобрести примерно в те же деньги, что Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Я думаю, вы понимаете, почему он у меня на 3-м месте. Это не потому, что мне сильно импонирует Realme, а потому что многим именно это и надо от смартфона. Вы сейчас поймете, про что я. Поставляется смарт с защитным силиконовым чехлом, ключом для извлечения слота под 2 сим-карты, защитной пленкой, которая уже наклеена на телефон, руководством пользователя, кабелем
кабелем для зарядки с USB-A на Type-C, адаптером на 67 Вт с европейской вилкой. Весит 12 Pro 192 грамма, а размеры его 161 на 74 на 9 мм без блока камеры и 11,4 мм вместе с ним. Приобрести данный смарт можно только в бежевой и синей расцветке. Собран смарт хорошо, материалы тактильно приятные. Смарт имеет стандарт защиты IP65, но тыльная часть, которая выполнена из веганской кожи, долго по мне не прослужит. И в принципе это опыт пользователей подтверждает. Рамка пластиковая, к нашему сожалению, но неудивительно за эти деньги. С другой стороны, есть чуть-чуть дороже Samsung, те же A55, а там уже металл, но это уже другая история. Мини-джека, как и порта нет, по звуку установлены два стереодинамика с поддержкой Dolby Atmos и неплохим качеством звука. На борту есть возможность персонализировать звучание, используя пресеты, но кастомного эквалайзера нет. Вибромотор тактильно приятный и настраиваемый. Летим дальше. Смарт оснащен изогнутым OLED-дисплеем на 6,7 дюйма с разрешением 2412 на 1080 пикселей Full HD+, и плотностью пикселей в 394 ppi. Соотношение экрана к корпусу 93%, контрастностью 5 миллионов к 1, цветовым охватом 100% DCI-P3, поддержкой 1,7 миллиарда цветов, частота обновления экрана максимум 120 Гц, частота дискретизации касания до 240 Гц. Максимальная яркость у меня у экрана была 800 люксов, в пике 1200 по моим тестам. Полноценный Always On дисплей на борту, в отличие от Xiaomi-шек очень многих. Шим затемнения до 2160 Гц, показатели шима выше 20% не поднимаются, опять же если измерять радексом. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев, распознавание лиц отрабатывают в целом хорошо. Зарегистрировать один и тот же отпечаток пальца несколько раз нельзя, что, как по моему мнению, хорошо. Опять же, по мнению тех, кто пользуется Xiaomi, является нормой, что можно 5 раз один и тот же отпечаток пальца запихать туда. У каждого свой взгляд. Процессор установлен Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1, не супер с техпроцессом 4 нанометра, с 8 ядрами, максимальная частота у него 2,2 ГГц. И обязательно, повторяю, лучше смотрите полноценный обзор, там все-таки будет чуть больше упора. Графический процессор Adreno 710, оперативная память LPDDR4X на 8 ГБ, внутренняя память UFS 2.2 на 128 или 256 ГБ. Интерфейс Realme UI версии 5.0 на базе Android 14 версии. GPS-тест показывает точность 3 метра, что стандартно для Qualcomm. По связи имеется поддержка Wi-Fi 6 серии. Для 4G сетей все бенды на борту. Датчик приближения срабатывает корректно. Bluetooth чип установлен в версии 5.2. Кодеков высокой четкости на борту достаточно. Для бесконтактной оплаты есть NFC модуль. Далее. Емкость аккумулятора 5000 мАч. Беспроводной зарядки 12 Pro не поддерживает, а проводная доступна до 67 Вт. И заряжается оно от 0 до сотки за 47 минут. При просмотре роликов на YouTube автономность по Wi-Fi на 100% яркости уходит в среднем 4% заряда. За 1 час в играх уходит 15% заряда, что хороший результат. Но производительности у смарта очень даже мало, даже для легких игр. Повторяю, что я его гонял также на пользу стримы, и там вы можете посмотреть, как он себя вел в играх. Спойлер, не очень хорошо. Основной сенсор Sony IMX882 OIS, то есть с оптоставом на 50 мегапикселей с углом обзора в 79 градусов, апертура 1.8, фокусным расстоянием в 26 мм и разрешением для видеосъемки 4К 30 FPS максимум на основной модуль. Портретный сенсор Sony IMX709 на 32 мегапикселя с углом обзора в 49 градусов, оптической стабилизацией, фокусным расстоянием в 47 мм эквивалент и двухкратным оптическим зумом и апертурой 2.0. Это как раз и есть основная маркетинговая уловка, почему вы должны этот смарт покупать. Ну и почему я считаю, что он достоин 3-го места, потому что все-таки, учитывая, что у него полноценный АОТ, что у него упор конкретно на этот телевик, что у него была великолепная рекламная кампания по всему интернету и все за него топили, а сейчас на него адекватный ценник, потому что никто не брал из-за телевика. В итоге за эти деньги с таким телевиком очень даже неплохой смартфон получается Realme, правда? Просто сразу надо было ценник нормальный ставить. Последний это сенсор сверхширик Sony IMX355, все как у всех на 8 мегапикселей с углом обзора в 112 градусов и апертурой 2.2. Фронталка на 16 мегапикселей с углом обзора 83 градуса и апертурой 2.4 находится в верхней части экрана по центру, в небольшом вырезе. Максимальное разрешение для съемки видео у нее 1080p 30 fps. Минусы: плохой сенсор, мало яркости экрана, зарядка только на 67 Вт, нет эко-порта, нет мини-джека, нет возможности расширить внутреннюю память, вставив microSD, и, разумеется, плохой процессор. По моему мнению, можете написать, что они запихали сюда великолепный процессор, и я чего-то не понимаю. И я даже, возможно, с вами соглашусь. Забуду, как он себя вел в тестах, забуду, как мы его гоняли на стриме, и скажу, ну, конечно, да. Резюмирую, смартфон точно не для игр, но по фото и видеосъемке он неплох. Плюс для многих он окажется просто красивым. Но это тоже основной упор был их рекламы, он красивый, у него есть телевик. Но за эти деньги, за которые его торгуют периодически на сейлах, я считаю, что он достоин 3-го места. На 2-м месте красуется довольно
довольно сомнительное с точки зрения покупки устройства, потому что вы очумеете его ловить на приятном ценнике на 20% выше от 20 тысяч, то есть в районе 23 его купить сложно. Но если вы купите, это пушка гонка-бомба Realme GT Neo 6 SE. Поставляется смарт с комплектом, в котором есть силиконовый чехол, краткое руководство, ключ для извлечения слота под 2 сим-карты, защитную пленку, блок питания на 100 Вт с китайской вилкой, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и габариты смартфона 164 на 75 на 9 мм, а вместе с блоком камер 12 мм, вес 193 грамма. Приобрести GT Neo 6 SE можно в серой и зеленой расцветке, тыльная часть выполнена из стекла, а рамка пластиковая. Дизайн привлекательный и каких-либо лишних деталей во внешке нет. Есть официальная защита по стандарту IP65 от влаги, на корпусе можно заметить и капорт, а вот мини-джека не завезли. Для воспроизведения звука установлены стереодинамики, но звучание неполноценное стерео. Учитывая стоимость, звучание хорошее, удобно его можно кастомизировать. В настройках можно обнаружить технологию Aurelia Audio, функцию пространственного звука и Halo Audio. Повторяюсь по поводу неполноценное стерео, это в плане стерео, но с перекосом. Bluetooth аудиокодеков достаточно, вибромотор с технологией O-Haptics очень даже достойный. Настроить силу вибрации можно, как и интенсивность сенсорного отклика. И я бы его назвал лучшим в данном топе. Летим дальше. Смарт оснащен AMOLED LTPO 8T дисплеем с диагональю 6,78 дюйма, да, в каком-то смысле лопата. С разрешением 2780 на 1264 пикселя в максимуме. Но в настройках можно уменьшить разрешение экрана и включить адаптивное улучшение деталей, для того, чтобы у вас заряд медленнее улетал. Экран 10-битный отбой с закругленными краями. Это тоже минус. Плоский все-таки по мне лучше. Во всяком случае, как минимум для игр. Подбородок внизу экрана есть, но небольшой. Защита установлена Corning Gorilla Glass Victus 2 версии. Плотность пикселей хорошая, 450 ppi, пиковая яркость, по моим замерам, 2500 люксов. На 100% яркости просто максимуме 890 люксов. А на 100% с функцией повышения яркости, без пиковой, 1400 люксов. Прям космос. При измерении ТКА прибором пиковая яркость достигает 2000 люксов. Частота обновления экрана максимум 120 Гц и динамический режим работы частоты с 1 до 120 Гц также на борту. Ко всему можно настроить частоту обновления экрана отдельно для каждого приложения. Тач на 360 Гц и 2500 Гц при мгновенном касании. В играх сенсорный отклик отличный. Высокочастотное шим-затемнение 2160 Гц. Показатели шима выше 15% не поднимаются, что неплохой результат, учитывая экран. А при измерении прибором ТКА шим поднимается до 39% на минимальной яркости. Always on Display в наличии, вдобавок полноценный. Далее разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в экран с поддержкой измерения сердечного ритма. Кстати, хотя это все игрушки, мало кто этим пользуется. Распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает хорошо и довольно быстро. Внести отпечаток одного и того же пальца несколько раз нельзя, за что плюс. Опять же от меня. И вы можете не согласиться. Распознавание лица срабатывает отлично, даже под углом. Зарегистрировать биометрические данные можно только одного лица. Летим дальше. Процессор здесь установлен Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 с техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами. Максимальная частота у него 2,8 ГГц. Графический процессор Adreno 732. Оперативная память LPDDR5X и доступна на выбор 8, 12 и 16 ГБ. Внутренняя память супер быстрая версии 4.0 UFS. На выбор 256 ГБ, 512 ГБ. Конфигурация с 1 терабайтом ПЗУ в продаже я не встречал, но вполне возможно она есть. На момент тестирования была система Realme UI версии 5.0 на базе Android 14 версии. Русский язык на борту, Google сервисы спокойно активируются. Что касается беспроводной связи, имеется поддержка высокоскоростного Wi-Fi 6 серии. Для 4G есть 7 и 3 бенд, а вот 20 не завезли. Датчик приближения у меня отрабатывал корректно. Запись разговора в стоке есть и без уведомления собеседника о начале записи собственного разговора. Bluetooth чип установлен в версии 5.4, NFC на борту. MirPay встает без проблем. Для позиционирования и навигации есть поддержка Beidou, GPS, GLONASS, Galileo, QZSS и Navic. GPS-тест в городских условиях показывает точность 3 метра. Далее, емкость аккумулятора 5500 мАч, заряжается от родного адаптера питания на 100 Вт от 0 до сотки за 35 минут. Беспроводной зарядки нет, что неудивительно. В играх смарт показал себя хорошо, за 1 час в играх уходит до 30% заряда. При просмотре роликов на YouTube за 1 час уходит до 5%. На момент издания обзора смарт был плохо оптимизирован под игры, что можно сказать и про оптимизацию расхода заряда аккумулятора. Все было довольно печально. Но я уверен, что Realme допилят на 100%. Основной сенсор Sony IMX882, неудивительно, на 50 мегапикселей с оптостабом, апертура 1.88 и максимальным разрешением для видеосъемки 4К 60 FPS. Далее есть стандартный сверхширик Sony IMX355 на 8 мегапикселей с углом обзора в 112 градусов, апертурой 2.2 и максимальным разрешением для видеосъемки 1080p 30 FPS. С тыльной части также можно заметить двойную вспышку, сверхстабилизация доступна
доступна в 1080p 60 fps. Фронтальный сенсор Sony IMX615 на 32 мегапикселя находится по центру верхней части экрана в небольшом вырезе. Апертура у него 2.45, а угол обзора в 90 градусов. Максимальное разрешение для съемки видео у него 4К 30 fps. Минусы: нет телефотосенсора, нет беспроводной зарядки, нет 60 fps для фронталки, нет мини-джека. Вы ощущаете, что я минусы накидываю прям на уровень уже такого смарта под 30 тысяч. И нет возможности расширить внутреннюю память. Резюмирую, смарт хороший по всем моментам. Но держим в уме о том, что здесь нет 20-го бенда. Это важно. А также о том, что на момент выхода обзора смарт не был допилен. Скорее всего, на данный момент после обновления Realme оптимизировали смартфон. GT Neo 6SE отличнейший выбор за свою стоимость, но не лучше, чем смартфон на первом месте. И, разумеется, его нужно прям люто ловить на распродажах. Лидер топа, как вы прекрасно поняли, это Poco X6 Pro. Почему? Все очень просто. Он самый дешевый из а-ля флагманов, средняков, доступный в глобале. В конце объясню почему. Данный смартфон поставляется с комплектом, в который входит сам смартфон, силиконовый чехол, блок питания на 67 Вт, кабель для зарядки с USB-A на Type-C, ключ для прорезиненного слота под 2 сим-карты, но карту памяти, разумеется, запихать сюда нельзя. Габариты смарта 160 на 75 на 8,5 мм, а вес 190 граммов. В продаже есть 3 расцветки: черная, зеленая и базовая желтая, за которой все гоняются. Тыльная часть выполнена из пластика, как и рамка, а в желтой расцветке тыльная часть выполнена из веганской кожи. Защита от влаги и пыли по стандарту IP54, далее ИК-порт в наличии, а вот мини-джека нет. Звучание в данной модели стерео с поддержкой Dolby Atmos, сертификацией HRS Audio и Audio Wireless. Динамики громкие, качество звука хорошее. Вибромотор линейный по CX, средний по качеству, но настраиваемый. Список поддерживаемых аудиокодеков хороший. Bluetooth, к слову, установлен в версии 5.4. И это круто. Летим дальше. Смарт оснащен Crystal Res 1,5K Flow AMOLED Dot дисплей на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей и защитой Corning Gorilla Glass 5 версии. Рамки не громадные, что можно сказать и про подбородок, но он есть. Плотность пикселей 446 ppi, что прям круто, прям субфлагманская. По моим замерам яркость на 100%, смартфон выдает 900 люксов, а с включенной автояркостью 1600 люксов. Установлен датчик внешней освещенности на 360 градусов, имеется поддержка режима солнечного света, режима чтения и таких технологий, как TrueColor, HDR10+, Dolby Vision и Adaptive Sync. Частота обновления экрана максимум 120 Гц, частота дискретизации мгновенного касания в турборежиме 2160 Гц. Показатели шима выше 12% не поднимаются. Полноценный Always On дисплей отсутствует, только 10-секундный здесь. Далее разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, расположенного под экраном, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает хорошо и довольно быстро, но промахи проскальзывают. Завести можно до 5 отпечатков, но минус за то, что можно завести несколько раз один и тот же отпечаток. Распознавание лиц срабатывает стабильно хорошо, биометрические данные можно зарегистрировать до 2 лиц. Летим дальше. Процессор здесь MediaTek Dimensity 8320 Ultra с техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами, максимальная частота у него 3,35 ГГц, графический процессор Mali G615 MP6, интерфейс HyperOS на базе Android 14 версии, оперативная память LPDDR5X и доступна на выбор 8 или 12 ГБ. Внутренняя память UFS 4.0 и на выбор 256 ГБ или 512 ГБ. Для игр используется технология Wild Boost версии 2.0, по связи поддерживается Wi-Fi 6 версии. Все необходимые бенды на борту, у меня смартфон связь ловил хорошо, датчик приближения работает плохо, и это факт. И это просто очуменный минус для большинства пользователей. Но во всем остальном практически, кроме еще AODA, он супер. NFC поддерживается, MirPay встает, GPS-тест показывает точность до 1 метра, что стандартно для Dimensity, но повторяю, что по мне qualcomm'овские процы лучше работают с GPS. Емкость аккумулятора 5000 мАч, смарт поддерживает быструю зарядку на 67 Вт, беспроводной зарядки нет, разумеется, как реверсивной. Заряжается от родного адаптера питания от 0 до сотки в среднем за 55 минут. При просмотре видео на YouTube уходит в среднем 5% заряда, в Genshin Impact 18, в PUBG New State 24. Далее, блок камер с тыльной части имеет основной сенсор на 64 мегапикселя с оптостабом, апертура 1.7 и максимальным разрешением для видеосъемки 4К 30 FPS. Сверхширик на 8 мегапикселей с углом обзора в 120 градусов и апертурой 2.2, плюс макросенсор на 2 мегапикселя с апертурой 2.4. Фронтальный сенсор на 16 мегапикселей находится по центру верхней части экрана с максимальным разрешением для съемки видео 1080p 60 fps. Минусы: нет мини-джека, нет места в слоте под microSD, плохо работает датчик приближения, смарт перегревается, система подвисает, и Poco X6 Pro лучший смартфон по соотношению цены, возможностей и производительности. А теперь, в принципе, перейдем к итогам, чтобы вы понимали, почему кто где и почему здесь кого-то в этом топе нет.
разумеется, теперь резюмирую долго и мучительно, я буду вам рассказывать, что, почему и как я выбрал. 10 место. Единственный смартфон на IPS в топе — это iQOO Z9X. И да, его даже в районе там 10, 11, 12 тысяч кто-то сможет умудриться приобрести, притом неважно на какой платформе. На лишке, на iQOO, только на топовые бывают часто распродажи. Это, допустим, Z9 Turbo, скоро будет там по 24, по-моему, и вы можете в телеге скидок посмотреть. В общем, iQOO Z9X для тех, кому необходим IPS-экран, это must-have, и это единственное, что вы можете для себя рассмотреть, опять же, в моем понимании, в этом ценовом сегменте. Напоминаю, что Яблоки закончили свою эпопею с смартфонами на IPS с iPhone 11, как я помню. Больше их нет, и никаких супер топовых смартов, к сожалению, на IPS не бывает. Дальше 9 место. iQOO Z9. iQOO Z9 очень классный смарт, там не все бенды. Если у вас есть чуть-чуть больше средств, вот обратите внимание, 19 числа с 10 до 12 часов в течение 2 часов iQOO Z9 Turbo, а это намного круче, будет стоить 22 тысячи на Алишке. По ссылке в описании в телеге можете посмотреть. И в этом ценовом сегменте, если вам нужен игровой смартфон, iQOO очень даже оптимизирован. Единственное, обращайте внимание, чтобы он был точно разблокирован, потому что у Oppo бывает такая история, у iQOO я не слышал, но все это концерн BBK с рилми китайскими, которые тоже периодически блокировались у нас. У меня Oppo блокировались, и OnePlus и китайские блокировались. Все-таки читайте комментарии, чтобы не попасть на заблокированный телефон. Именно поэтому iQOO-шки так низко у меня в топе, и потому что у них не хватает бенда. На 8 месте CMF Phone 1, и в первую очередь он за идею здесь. Почему? Потому что с данным программным обеспечением этот процессор кое-как довытягивает, и в 20 тысяч его приобрести можно. Если вам хочется второй смартфон по фану, вот чтобы он странно выглядел, то да, но во всех других случаях единственный его плюс то, что здесь все бенды, разумеется, есть, но с другой стороны нет NFC, допустим, у тех же iQOO-шек они есть. Нет ультраширика, он прям обрезан, но если вы когда-то его увидите в районе пятнашки, я его однозначно могу рекомендовать с чистой совестью. Смартфон классный, в первую очередь за счет программного обеспечения, которое очень похоже на ColorOS. На 7 месте очень супер мега крутой смартфон до 20 тысяч, но сейчас вы поймете, почему мега. Потому что 19 числа он будет 12 тысяч рублей. Если вы даже его купите за 13,5, я вам скажу, что Poco M6 Pro отрабатывает каждую копейку. Это очень крутой смарт по соотношению цена, производительность и то, что вы получаете в итоге. Все бенды на борту, да, там с датчиком приближения какая-то беда, да, еще что-то. Но за 12 тысяч рублей подобного устройства на рынке просто нет. И вряд ли оно появится. Так что объяснять, почему он в этом топе, я не буду. Вполне возможно, у меня просто топа до 15 тысяч не будет, поэтому я его захотел сюда запихать. Но если вам нужно много памяти и все остальное подобное, то можно приобрести как раз вот подобное устройство. Он прям работяжечка. На 6 месте Redmi Note 13 Pro, не плюс, 5G. Он будет стоить 19 600. Вот видите, все в районе двадцатника, как я и говорил. Если вы ловите на распродажах что-то, то в эти деньги вы что-то и купите. Единственное, я напоминаю, что порог 200 евро у нас таможенный. Иногда они считают это как 18 тысяч рублей. Я не знаю, где они евро могут купить по 90, но тут, как говорится, от таможни зависит. Вообще, по моему опыту, до 20 тысяч рублей таможню не считают. Redmi Note 13 Pro 5G просто топовый смарт, и я считаю, что он отличный суперский средняк. Но здесь есть маленькое но, вот в таких смартфонах, потому что там есть еще версии Pro Plus. Я бы, конечно, советовал добавлять эти 10%, которые вам кажутся сегодня, может быть, и большими, но это всего 10%. На 5 месте вот эти вот наши любимые короли обрезанного Always On Display, это Poco X6, и он будет стоить 16,5 в течение 2 часов. И в чем плюс Poco? То, что у них огромная комьюнити, и за 16, 17, 18 тысяч рублей вы подобного устройства просто не найдете. Если вам играть, то будет все классно. Если вам использовать, то надо будет либо датчик приближения калибровать, либо набираться терпения. Плюс у Xiaomi, я напоминаю, вам придется отключать, скорее всего, различные штучки из разряда рекламы и подшаманить в ПО. Но сделать вам надо это будет один раз. Они всегда Poco глобальные.
и это их огромный плюс. Все бенды, вся агрегация частот необходимая, все есть. На четвертом месте, и да, он так низко, потому что ценник выше двадцатки, вот 22 тысячи рублей. Redmi Note 13 Pro Plus 5G будет 19, опять же в течение 2 часов, но потом вы сможете и на Авито это дело приобрести, и на Озонах, и на ВБ, и где только нет у нас площадок, которые очень часто скидывают ценники. Так вот, этот смартфон, прям если вам нужна камера, из этого топа я бы выбирал его. Мне очень нравится, как он снимает. Именно для блогинга, именно для съемки. На третьем месте у меня красуется Realme 12 Pro 5G. Почему? Потому что 13 Pro они сейчас выкатят во время распродажи, и она будет такая же, как 12 Pro линейка, но единственный ценник будет там на 6 тысяч дороже. И да, его продают только слоганом «Телевик лучше, чем у айфона». Но, с другой стороны, у них и правда неплохо вылизанное программное обеспечение, они довольно сильно дропнулись в ценниках. И если вас интересует портретная фотосъемка, потому что видеосъемка у него, прямо скажем, некрасиво, шакальная, никакая просто, особенно у телевика, ни стабилизации, ничего. У вас единственный вариант это дело. И учитывая, сколько у нее рекламы, плюс как за нее топят блогеры остальные, это реально ликвидные товары, поэтому он на третьем месте. У меня к нему душа вообще никак не лежит, но... Мой топ, это топ все-таки взгляда на рынок, и на рынке он прям однозначно должен быть как минимум на третьем месте, учитывая, как они скинули ценники. На втором месте у меня красуется Realme GT Neo 6 SE. Его приобрести тоже не так уже сложно на распродажах, почему я сейчас вам расскажу. Обратите внимание, это Realme GT Neo 6, и он будет 19-го. Да, 22 тысячи, если бы я примерно представлял 23, что он будет 23 тысячи, скорее всего, я бы поместил его в топ, но, опять же, это прям ультра низкий ценник, редко когда так можно купить. Neo 6 можно будет взять и в эти деньги. Очень крутой смартфон, не глобальный, к сожалению, и у него есть свои минусы, но вот среди всей тусовки BBK в этом ценовом сегменте по соотношению возможностей цены-качества аналогов просто нет. Вот у Realme эти китайские версии, и бенды все, и процессор топ. Вот они китайские версии у Realme сделали прям очень классными. Ну и на первом месте, несмотря на датчик приближения, несмотря на то, что здесь не самая лучшая камера, это Poco X6 Pro. Почему? Потому что во время распродажи сейчас, даже не из-за ценника, я его самое низкое видел за 19,5, к слову, до этого момента. Но Poco решила полностью захватить рынок, поэтому за 18 500 мне даже смешно. Ну, вы можете написать, что перекупом не продать будет потом за 20, но мне кажется реально. За 18 500, если вам его пошлют, мне, к слову, с прошлой распродажи отправили только сейчас. Я ждал 3 недели вот у этого магазина Poco X6 Pro. Очень классный вариант. Лучше вариантов просто нет. По соотношению цена-качество и возможности всегда приобрести во время распродаж. Да, как мне говорят, ты все про деньги, но это топ про деньги, вот, и про ликвидность. И да, здесь нет всяких оноров, которые вы можете купить за копейки с Huawei супербюджетных на 90 Гц, которые не будут еще вообще ничего нигде тянуть, но и ладно. Я очень надеюсь, что вы не первый раз смотрите что-то подобное по поводу техники. Если первый раз, я очень вам завидую, потому что у вас впереди просто непочатое поле вещей, которые вам необходимо освоить для того, чтобы знать, кто есть кто и что вам ближе, какой подход. Вот это красивая вещь, вот она вызывает эмоции или, как у меня, выгодно. Вы для себя должны решить. Опять же, те люди, которые покупают за $200, мне кажется, вряд ли внутри себя эмоциями думают. Все-таки это средства, которые желательно не потерять. Все смартфоны из топа я считаю достойными, все их вы потом сможете скинуть на Авито. Если по тем ценникам, которые я сегодня говорил, скорее всего, даже вполне возможно чуть-чуть выше. Девайсом от меня однозначно да. Можете написать, кстати, с какими ценниками не согласны, что что-то может быть дорого, по вашему мнению. Что, по-вашему, в топе было лишним, чтобы вы добавили. Огромное спасибо всем, у кого хватило интеллекта, чтобы нажать 2 кнопочки и подключиться все-таки, посмотреть YouTube в адекватном качестве. Вы молодцы. Поэтому техносегмент рулит. Поэтому просмотры у техносегмента, кто делал без рекламы, они не падают, у меня нет. Огромное вам спасибо, нижайший поклон от всего техноблогинга. Если бы не вы, нас бы не было. И классно, что мы есть друг у друга. Надеюсь, что это был топ для вас полезен. Следующий топ будет до 30 тысяч рублей. Девайсом, повторяюсь, всем от меня в топе да. Огромное спасибо за просмотр. Добра и удачи вам, дорогие друзья.